Добрый вечер, друзья. У нас темнеть начинает, на улице холодно, а мы жжем костер, и барашки вон там ходят. Вот там. А мы возле костра сидим, греемся. На улице темнеет уже. Ой, Рысь. тут прям в лицо. Красивенько так. Вообще прям супер. Зато тепло. А на улице уже темнеет, туман чуть-чуть отошел назад. Ну а вы, ребят, подписывайтесь, ставьте лайки и не забывайте про комментарии.